Что отличает земную мудрость от мудрости ну, настоящей? Смотрите, то есть основание мудрости определяет, какая мудрость? Начало, источник мудрости. Ис ис начало, да, вот как источник мудрости. Откуда она исходит? Свыше, или она имеет другой источник, другой перше джерело. И вот э, в земной мудрости, душевной бесовской, источник источником не является страх исполнения. не является в земной это знаете что у нас чаще это страх перед людьми это что Закон. люди скажут перед законом я не делаю преступления не потому что я добрый человек а потому что ну, чтобы меня не наказали мне нужны эти границы, потому что если их не будет, тогда все позволено. Тогда я буду творить все, что хочу. Поэтому, когда вот возникает, и во время войны, почему говорят, знаете, есть такое название, это называется теория разбитых окон. Она гласит так, такая вот идея, что если в здании, где-то на фасаде, было разбито окно, и его быстренько не вставили, не застекли, а виновного не наказали, то через какое-то время в этом здании не останется ни одного целого окна. Я думаю, такая вседозволенность, такая вот где-то страшные какие-то моменты. Почему во время каких-то кризисов, серьезных потрясений люди почему-то могли делать какие-то страшные вещи. И... Потому что они почувствовали, что нет закона, они почувствовали, что ничего из -за этого не будет, что сейчас не работает закон. И поэтому все и пускаются во все тяжкие, да, то есть и это страшно, получается, у человека нет страха Господня, у него нет внутреннего понимания того, что важны как бы не внешние какие-то законы, а прежде всего осознание того, что мы перед Богом живем.